ветеран Великой Отечественной войны, ветеран труда, солистка Москонцерта, мастер художественного слова, заслуженная артистка России Ирина Кострова. Здравствуйте, дорогие друзья! Поздравляю всех с праздником! Память. Иду по осеннему саду, иду по осеннему листопаду, а рядом со мною в сполохах розовых навечно, к груди прижав автомат, на людных дорогах в шинелях бронзовых солдаты бронзовые стоят. Стоят, как положено, честным солдатам. В колкий мороз и в полуденный зной, под хлёстким градом, под листопадом, под звездным небом в тиши ночной. Ты знаешь, недавно я слышал такого, который твердил о том, что незачем каждому снова и снова напоминать о былом, что новому племени новые песни, а память напрасна вдвойне, поскольку не скажет она «воскресни» тому, кто погиб на войне. Не лезу я в душу чужую, но правда одна мне видна. Чем дальше, мой друг, от войны ухожу я, тем ближе ко мне война. И дети, в бою заслоненные нами, благодарны такой судьбе, и подвиг отцов не забыт сыновьями. Свидетельствую тебе. Иду по осеннему саду, иду по осеннему листопаду, а рядом со мною, на тысячу лет пережив меня, все так же будут мои одногодки стоять на страже нового дня. А вы, мои друзья, последнего призыва, чтобы вас оплакивать, мне жизнь сохранена. Над вашей памятью не стыть плакучей ивой, а крикнуть на весь мир все ваши имена. Да что там имена, ведь все равно вы с нами. Все на колени, все! Багряный хлынул свет, и ленинградцы вновь идут сквозь дым рядами. Живые с мертвыми. Для Бога мертвых нет. Мы знаем, что ныне лежит на весах и что совершается ныне. Час мужества пробил на наших часах, и мужество нас не покинет. Не страшно под пулями мертвыми лечь, не горько остаться без крова. И мы сохраним тебя, русская речь, великая. Русское слово свободным и чистым тебя пронесем, и внукам дадим, и от плена спасем навеки. Победа стоит у наших дверей, как гостю желанную встретим. Пусть женщины выше подымут детей, спасенных от тысячи тысяч смертей.
Так мы долгожданный ответим. За победу, друзья мои! С праздником! Ваша Ирина Кострова. Дорогая Ирина Васильевна, примите от нас самые искренние поздравления с Днем Победы. Разрешите вас поблагодарить за вашу позицию в жизни, за то, что вы делитесь с нами вашим опытом, вашей неиссякаемой энергией. И еще раз хочется поздравить вас и пожелать вам реализации всех творческих планов, пожелать вам счастья, добра, здоровья. Радуйте нас, пожалуйста, и впредь. Будьте с нами. И спасибо, что вы есть. Спасибо, Женечка. Большое спасибо. Я рада встрече. Очень рада встрече. И передайте всем мою благодарность. Как говорится, где же вы такие розы нашли необыкновенные? Замечательно все. Приятно. Все это приятно.